Хочется мне перед боем сказать вам, нове, что такое есть наше товарищество. Бывали и в других землях, товарищи. Но таких, как в русской земле, таких не было, товарищи. Так любить, как русская душа, Любить не то чтобы умом, а всем, чем дал Бог, что не есть тебе, так любить. Никто не может. Знаю. Подло завелось теперь на нашей земле. Думает только, что при них были хлебные стоги, скирды, доконные табуны их. Перенимает черт знает, какие басурманские обычаи. Душаются языком своим. Свой со своим не хочет разговаривать. Свой продает своего, как продают бездушную тварь на торговом рынке. И милость чужого короля, да и не короля, а паскудная милость. Магната, который желтым чоботом своим бьет их в морду, дороже. Для них всякого братства! ну уже что хочется. Ну залишите нас спокойно, наш, мы не перейдем до ПЦУ, понимаете, мы не перейдем. Почему? Потому что это политическая организация. Я тут нашла истину, я тут нашла Бога, я тут нашла веру, я тут нашла себя. Почему я маю это зрадить? А то творится, что и родились, и крестились, а такого не видали. Такая пора теперь повелась, что и церкви святые Теперь не наши! Как не наши? Как не наши? Как не наши? <рапрошенных> уже ксензы ездят по всей Украине в Таратайках. Да не в том беда, что в Таратайках, а в том, что запрягают уже не коней, <рапрошенных> а просто православных христиан. Вот такая пора теперь повелась на Украине. <рапрошенных> Мне кажется, вообще у человека на лице всегда написано его жизнь, его путь и его конец. Что, сынку, помогли тебе твои ляхи? Так продать, продать веру, продать своих. Кажу вам, пане президент, и всей вашей свори, что слезы наши не впадут на землю. Они все упадут вам на голову. Сьогодні, ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанні, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні, в ці святи хвилини, 220 чоловік братії викинуті вами на вулицю. Тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської цієї Онуфрія з синодом. Ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся! Придет время, будет время. Узнаете вы, что такое православная русская вера. Уже и теперь чуют дальние и ближние народы. Поднимается с русской земли свой царь. И не будет в мире силы, которая бы не покорилась ему. Да разве найдутся на свете такие муки, такие огни и такая сила, которая пересилила бы русскую силу?